Так, смотри, подточил эти болтики, поменял, естественно, шестеренку. Вот он крутится нормально. Только сейчас начал крутиться. Сейчас я здесь подтяну, отрегулирую. И все. Он будет, по крайней мере, работать. То есть до этого он вообще не работал. Так что будешь перебирать, посмотри свой, как там. Как у тебя обстановка с ним стоит. Так. Здесь остальное все нормально, короче.